Завел машину, а она свистит. Не спеши за новым ремнем. Покажу, как за 10 секунд понять, менять его или просто подтянуть. Заглуши мотор и попробуй повернуть ремень вокруг оси. Он должен повернуться ровно на 90 градусов. Больше не дотянут, меньше перетянут. Выверни ремень и посмотри на дорожки. Видишь трещины? Все, этот ремень, труп, он может лопнуть в любой момент. Брызни на ремень водой. Свист пропал. Значит, ремень старый и высох. Не пропал. Скорее всего, умирает подшипник или ролик. И никогда не брызгай выдержкой. Эта смазка, ремень начнет буксовать еще сильнее и греть шкивы. Проверь ремень сейчас, чтобы не застрять на трассе. Подпишись на Автодока, завтра научу проверять масло без щупа.